Сәлем, мен Лилия. Хәерле кич, мен Айдар булам, Откуда вы? Ульяновская область. Московская область. В общем, мы сегодня у всех спрашиваем вот один вопрос. Что для вас любовь? Это забота о близких, это очень хорошее такое чувство, которое проявляет в человеке очень хорошие качества. Минем өчен инде ул синең хисләрең, içtәге хисләрең һәм икенчедән ул качан ничек Лилия дөрес әйтте, мин дә аңа килешәм, шулай ук качан син кеше турын, кеше артыннан заботиться итәргә кели инде, шул кешегә яхшылык эшләгән кели, нәрсәдә кире көтмичә, һәм инде качан сез бер-берегезгә киләсез, мәсәлән, сезнең яхшы якларыгыз бер-берегезгә килә, сезнең начар якларыгызны сез бик яхшы түзәсез. Анда инде бер-берегезгә килешәсез, сездә бер карашлар бик күп темаларга, сез бер яктан карыйсыз, бер төрле эшлисез, мәсәлән, бер төрле анда төрле актив эшләр, тагын нәрсәдер, һәм инде сездә бар нәрсәдер, нәрсә сезне бергәләштерә, һәм шул нәрсә сезне бергәләштерә, сездә яңа хисләр чыгара. Сейчас у вас есть вторая половинка или вы еще в поиске? Я люблю родных, близких, семью. Вот у меня такая любовь. Мин әйтергә теләмим. Вы сейчас, например, представим, что вы пока не в отношениях, да? Вот опыт. Можно так представить? Можно. Как вы считаете, вот у нас в штабе можно найти себе вторую половинку или все-таки нет? Считаю, что можно. Друзей однозначно можно. Вторую половинку, здесь очень много татар собирается, татар-студентов, встречи регулярные, так что, думаю, чисто теоретически можно. Представить можно много что, границ ставить мы не будем. Ладно. Да, по срокам я бы не ставила, не обязательно штаб, но чисто теоретически кто-нибудь может и в штабе. А вот какие критерии для вас самое важное, когда вы выбираете вот себе как бы свою любовь? То есть, например, я не знаю, важно, чтобы он был заботливый, внимательный, или чтобы ценил вот какие-то самые важные черты характера, которые вот для вас определяют, вот могу я с ним быть или вот точно нет? Мне кажется, это сложно как-то описать, поставить четкие грани, потому что может оказаться все совсем иначе. Наверное, самое главное — это адекватность. А так все остальное, красота, не красота, это все субъективно. Заботливость, забота и все остальное тоже это проявляется уже от того, от общения. А что важнее, внешняя красота или внутренний мир? Наверное, все-таки внутренний мир, характер человека. А вот первым делом, когда ты видишь человека, ты же все равно обращаешь внимание именно на внешнее. Первые минут 5, да, это очень имеет большое значение, но если человек интересный, то через 5 минут активного общения уже перестаешь обращать внимание на внешность человека. Айдар, а теперь ты расскажи, пожалуйста, какие вот для тебя критерии хорошей девушки, которая потенциально может стать вот твоей как бы второй половинкой? Беренчедән ул бик шәхси вопрослар, сораулар, очень личные. Шуңа күрә инде мин бөтенесен сезгә әйтмимен, то есть не все скажу. Раскрою лишь парочку. Беренчедән ул адекватность дип әйтик, икенчесе ул характер, өченчесе ул бер караулар күп сорауга, дүртенчесе ул татарча сөйләшү. Как вот вы считаете, какой самый оптимальный возраст для того, чтобы вступать в отношения, вот прям серьезно создавать семью? Или, может быть, для вас важно вот познакомить там с своими родственниками сначала, у них одобрение получить, или мнение родственников вообще не важно? Мне кажется, здесь все индивидуально. Кто-то уже в 25 созрел и готов к семье, к ответственности, кто-то только в 35 готов более-менее к детям и ко всему остальному. И зависит от темперамента, от характера человека, и что он сам хочет. Не важно на мнение родственников, важно то, как себя человек чувствует комфортно. Согласна. Соглашусь с Лилией. В первую очередь психологическая подготовка обоих людей, то есть насколько они уже познали себя, видят свое будущее, насколько с этим определились, и насколько узнали друг друга. Для вас важна национальность вашей вот будущей как бы второй половинки, чтобы она была, например, татаркой, татарином, или это не важно? Для меня однозначно важно. Для меня тоже важно. Меня зовут Ренат. Я родился в Москве, корни у меня Нижегородская область. Что для тебя вообще любовь? Прежде всего уважение друг к другу, да, чтобы люди доверяли друг другу, помогали друг другу, уважали друг друга, поддерживали в трудных ситуациях, да. Вот это самое основное, наверное. У тебя сейчас есть вторая половинка?
нету. Ты, то есть, находишься в активном поиске, да? Ну, пока сделал паузу, пока сосредоточен именно на работе. На что ты обращаешь внимание, когда выбираешь себе девушку, потенциальную, будущую? Какая она должна быть? Вот опиши. Идеальная, ну, брюнетка, карие глаза, значит, ну, чтобы любила, чтобы дома ждала, чтобы вкусно готовила. Ты сказал, чтобы она дома ждала, а она имеет как бы право работать сама, там, не знаю, учиться, или она обязана все время сидеть дома и ждать тебя? Вот когда же придет уже мой муж? Нет, но если девушка хочет работать, развиваться, там, расти в карьерном каком-то плане и так далее, да, то, пожалуйста, мы живем не в исламском государстве, да, обычно в исламских странах женщины не работают. Ну, вот я работал в Турции, по опыту могу сказать, там большая часть женщин, она сидит дома, она не работает, которые именно замужем, да, вот. Но мы, так как мы в России, поэтому если девушка хочет, то пожалуйста. А вот кто в семье должен быть, по-твоему, главным? Вот за кем стоит последнее слово? Главный в семье, я думаю, что мужчина, потому что мужчина, прежде всего, это опора, да, для женщины. И женщина, она может ему подсказывать, может его поддерживать. А мужчина будет слушаться, должен слушаться? Ну, если мужчина, как бы он мудрый, да, он будет слушаться. То есть, по сути, как бы управляет всем женщина, но, ну, как бы делает это через мужчину, да? Я правильно поняла? Ну, можно и так сказать, да. Где ты ищешь вот эту вторую половинку? Может, ты, не знаю, где-нибудь там на сайтах знакомств сидишь, или там ходишь, подбегаешь на улице к девушкам, или, может быть, ты вот в штабе ишь себе вторую половинку. Где вот найти вторую половинку? Дай совет людям, которые ищут. Можно использовать разные варианты. Ну, включая давай. Ты давай различные, говори там, все, мы все татарские запишем. дискотеки, вечера в штабе, да, вот, которые вот сегодня у нас тоже проходят. На улице тоже можно подойти, но там вариант, что тебя отошьют сразу. Там стопроцентной гарантии не будет, что ты как-то... А в штабе есть стопроцентная гарантия, что ты кого-то найдешь? Тут возможности выше найти. в Ну, штабе, чем на вероятность как улице. бы найти Да, больше, вероятность, понятно. больше. Представьте, ты нашел идеальную себе вот девушку, ты ее видишь, все, слюнки потекли, влюбился, глаза вот такие, и ты как бы понимаешь, что она та самая. Что делать дальше? Как вообще к ней подойти? Вот как найти подход? Как завязать разговор? Как вообще покорить ее сердце? Что делать? На моем личном опыте красивая девушка, чтобы сразу подойти там, чтобы покорить ее сердце, да, у меня сразу с первого раза у меня не получалось. Мне нужно было время на... Тебе надо было как бы время вот настроиться, набраться сил, да? Ты вот это имеешь в виду? Нет, время именно в том плане, что первый раз, если я подошел и начал разговаривать, результат был неудовлетворительный, так скажу. Но я попытки не оставлял, я второй, третий раз, и вот у меня получалось не с первого раза это все сделать, но получалось. То есть первый совет записываем: не сдаваться. Первый блин комом ничего не значит. Надо пытаться еще и еще, пока не получится. Да? Да. И когда-нибудь да получится. С 5-го раза, с 3-го, с 10-го все равно получится. У меня получилось, но есть такой момент, что ты стараешься, а девушка все равно не хочет. Это у меня тоже было, когда вот ты Это уже предлагаешь, грустная там, ситуация. и так далее. То есть ты с ней уже знаком достаточно хорошо, да, ты предлагаешь там дальше продолжить. Она говорит, я не хочу. В этой ситуации у вас только один вариант, ну это рабочий вариант для парней, да. Какой? Отпустите ситуацию. Не накручивайте себя, что вот я такой, что-то во мне не так и так далее, почему она на меня не... Ну, мы просто по-дружески общаемся, почему она не продолжает вот эти отношения в другую сторону, да, там, встречаться и так далее. Вот, просто сосредоточьтесь на работе, сосредоточьтесь на себе. И рабочий вариант девушка рано или поздно пишет сама. Личный опыт, но работает. Как часто ты даришь цветы вот девушке, которая потенциально может твоей девушкой, например, стать, или просто твоя девушка? Ну, один раз в год мало. День рождения... Конечно, мало. День рождения тоже мало, да, потому что девушка... Ну да, это 2 только. Девушка нуждается в внимании, да, от парня, это обязательно то, что должен парень девушке делать. Ну ты давай не уклоняйся от ответа, сколько раз надо дарить, как часто, вот мы ждем как бы конкретно критерий, может быть, смотрит твоя будущая девушка, и вот сейчас для нее решающий момент, она хочет, может твоей стать или нет, сейчас скажешь один раз в год, все, до свидания. Ну, хотя бы раз в неделю. Ну, девочки пишем в комментариях, это нормально или нет, я вот думаю, это нормально или нет, ну ладно, засчитаем ответ, допустим. Для меня в первую очередь, когда я
знакомлюсь с девушкой, я сразу задаю вопросы. Готова ли она к семейной жизни? Любит ли она детей? И для нее что самое главное? Карьера, либо же семья? То есть, когда вы с кем-то знакомитесь, это вот самое важное для вас. Мужчина– это добытчик, а женщина– это как хранительница очага семьи. То есть, если для нее карьера не главная, то есть это уже мой человек. А вот если она как бы согласна вот на такие условия, но для нее самореализация тоже очень важна. Она имеет как бы вот по вашему право там, не знаю, работать, ходить на работу, заниматься вот своими какими-то делами. Для меня наоборот, я очень буду рад и буду поддерживать, если девушка развивается, она находит для себя какое-то хобби, она будет также работать, и как бы на своей любимой работе. Но самое главное, чтобы для меня, чтобы она работала не ради того, чтобы обеспечивать семью, а ради себя, там, ради как бы вот как-то так. Здравствуйте, меня зовут Салим. Что для тебя любовь? Любовь для меня принимать человека таким, какой он есть. Очень красивое определение. А ты сейчас состоишь в отношениях или нет? Нет. То есть можно сказать, что ты находишься в активном поиске или нет? Нет, не нахожусь. То есть ты просто пока плывешь по течению, ждешь, вот когда твоя вторая половинка в этом океане жизни где-то встретится, и вот вы познакомитесь, да? Даже не задумывался об этом. Какой девушке ты 100% подойдешь? Вот Я подойду. идет она, Да, я подойду к очень красивой девушке. то есть Вот. она должна быть прям очень красивая. Ну, лично для меня, потому что вкусы у людей абсолютно не совпадают. Это даже, можно сказать, на примере друзей. Мы вот обсуждаем, и наши вкусы вообще не сходятся. Ну, то есть ты не можешь так ее описать, но Да. тебе надо увидеть и сказать, вот она мне нравится примерно потенциально или нет, да? Да, поизучать, поговорить, а там уже видно будет дальше. А вот есть какой-то такой фактор, который вот ты, например, о ней узнаешь, и он тебя очень сильно оттолкнет. То есть, например, я не знаю, она не будет общаться, например, с своей мамой, не найдет общий контакт, или она не умеет готовить, или она не любит заправлять постель по утрам. Вот что-то такое, что ты такой, нет, нет. Ну, разговаривать с мамой это уже, наверное, какие-то поздние этапы отношений. Но мы ведем Это очень еще- серьезный разговор, мы А, очень серьезно. ну, конечно. Мы Ну, в будущее смотрим. Значит, на что должно такое сделать серьезно плохое, чтобы у меня было. То есть Вот ты так. вообще ничего делать не будешь для того, чтобы завоевать себе девушку. Ну, как бы вообще, вот просто, ну, Мгм. типа, сама придет. Завоевывать никого не нужно. Не нужно завоевывать любовь и дружбу. Она вот, люди просто вот начинают любить друг друга. Конечно, все факторы финансовые, это уже мы когда говорим там про серьезные отношения, про создание семьи, без этого никуда. Деньги это все-таки комфорт, и, к сожалению, некоторые пары так распадаются только по причине финансов. Такое тоже бывает, и мы не можем за это никого осуждать. А вот если говорить конкретно вот про то, как люди встречаются, вот они или вот готовы там встречаться, дружить или нет. И вот можно, что называется, выйти из кожи вон и сделать все для человека, но он не примет, вот не захочет, то, что просто вот человек не нравится. Вот такое вот бывает. Гарантии в общении практически нигде нет, это все риски, но, конечно, нет. Естественно, подарки, внимание, заботы, цветы, без этого никуда. Но вот именно с самого начала тут должен произойти, что называется, коннект. Он будет или нет, чтобы из этого что-то можно было строить, что-то можно было друг в друга, что называется, вкладываться, вместе общаться. А вот так, что называется, попытаться человека завалить цветами, ну, это, мягко говоря, не срабатывает. Ну, может быть, сработает, но потом это, может быть, и закончится. То есть у тебя был такой, как бы, грустный опыт, когда потенциально девушку тебе понравилась, но у вас не произошел вот этот коннект, и ты понял, ну такой, ну ладно, не мое, и сдался. Да это даже не грустный опыт, я вообще об этом не грущу. Как-то, как говорил мой преподаватель по химии, на нет и суда нету. Как-то глупо обижаться на чье-то решение, ну, серьезно. Вопрос у меня. Как ты считаешь, в штабе можно найти себе потенциально будущую вторую половинку? Я думаю, что да. Учитывая особенно, что сюда приходят в основном татары, и вот такие вот места, они вот помогают, наверное, людям найти парочки, для кого важен национальный и религиозный фактор. Что в целом, ну, тоже имеет место быть и достаточно такая, в том числе, зрелая позиция. А для тебя важна национальность девушки или нет? Скорее религия, чем национальность, но все-таки татарки это круто, очень круто.